Всем привет, друзья, подписчики мои, а также зрители моего канала. С вами, как всегда, Иван. И в сегодняшнем выпуске мы с вами отправимся в поход. Вот такой вот у нас как зимний лес, как вы уже могли заметить. Вот, поэтому, думаю, будет интересно. Также сделаем костер, пожарим сосиски. Ну что ж, погнали! Ну что, ребят, вот я шел по лесу и нашел такую вот красивую полянку. Вот, сейчас, наверное, нарубим дров, сделаем костер, пожарим сосиски и пойдем уже дальше, что мы снимем. Ну, здесь остановимся, отдохнем немножко, так как шел очень далеко, устал сильно, силы надо восстановить. Поэтому сейчас нарубим дров, поедим и пойдем дальше. Ну что ж, хочу обратить ваше внимание на вот такую вот кору. Так как сейчас зима, то костер развести очень тяжело, поэтому, чтобы развести огонь, нам нужно вот эту вот кору срубить. И она сухая и будет хорошо гореть. Вот эта вот кора, мы ее положим, и она будет у нас отлично гореть. Поэтому сейчас я нарублю коры, пособираю еще немного веточек и будем разжигать костер. Ну что ж, погнали! Ну что, насобирали мы вот таких вот сухих палочек, расчистили тут такое вот место, чтобы наш костер развести. Сейчас буду рубить кору, чтобы огонь развести. Вот так вот ее нарублю сюда, вот в это место, чтобы было какое-то огнево, чтобы можно было чем-то поджечь. Потом положу сверху сухие палочки и сделаю костер. Ну что, настругал я вот такой вот коры. Сейчас положим сухие палочки вот таким вот такой пирамидой и будем пытаться разжечь наш костер. Вот такие вот палочки сухие у меня. Поэтому если вы куда-то едете в лес зимой, то всегда делайте вот так вот, как я. Так как кора очень хорошо горит, то она будет очень хорошим источником огнева. И сверху ложим такие вот палочки и поджигаем. Разожгли мы вот такой вот костер. Вот, все у нас получилось, поэтому этот метод работает. Сейчас сверху будем ложить палочки сухие, чтобы наш костер еще больше разгорелся и чтобы он не погас. Ложим сухие палочки. Ложим постоянно, чтобы он не прогорел у нас. Вот так вот ложим. И у нас получается вот такой вот замечательный костер. Сейчас еще, наверное, листья подложим, потому что костер горит слабовато. Вот такие у нас листья растут. Сейчас я пообрываю их и буду и добавлю в костер. Как мы видим, листья мы положили вверх, и костер стремится погасить эти листья, и тем временем наш костер постепенно начинает разгораться. Вот. Поэтому сейчас сделаем офигенный костер. Наломаем палочек, возьмем еще сосиски и будем уже снимать, как мы их жарим. Как вы видите, благодаря листьям у нас уже более-менее разгорелся костер. И сейчас мы положим более сырые толстые ветки и будем делать из них хорошие угли. Вот такие вот у нас палки, все в снегу, мокрые, мы их ложим. И чтобы они так вот сушились у нас. Ложим вот так вот. Вот так вот, чтобы они у нас сушились и горели. И ждем, пока они полностью прогорят. А когда уже прогорят, тогда включимся уже и будем жарить наши сосиски. Ребята, нашел я вот такую палку, а на ней вот такие вот
вкусненькие грибочки, поэтому сейчас мы их на костре посушим, сделаем и будем их есть. Думаю, получится очень вкусно. Да ладно, еще чего несъедобное. Так как мы не взяли с собой шампура, то я решил вот срубить такие вот веточки. Вот, они хорошо, идеально подойдут под замену шампуров. Сейчас мы их нарубим и будем на них нанизывать наши сосиски. Вот такие палочки у нас получились. Я их настругал, потом почистил в снегу, и они получились такие вот чистые и сухие. Я их еще немножко на костре подсушил. Вот, поэтому сейчас костер догорит, возьмем сосиски и будем жарить на огне. Ну что, ребята, вот и разгорелся наш костер. Вот такие вот у нас сосисочки. Сейчас мы будем их нанизывать и жарить. Вот так вот мы их нанизываем спокойненько и жарим на нашем костре. По 2 сосиски насажу, потому что чтобы вес был более-менее адекватным. И вот так вот ставлю на огонь и жарю. Ну что, ребята, вот получились у нас такие аппетитные на вид сосисочки. Сейчас мы их поедим, попьем чай, перекусим, короче, и пойдем дальше снимать лес. Я вам покажу, так как мало вам показал. Еще планирую вам что-нибудь снять, показать, поэтому думаю, будет интересно. Сейчас перекусим немножко и пойдем дальше. Вот такой вот у нас лес. Сейчас мы идем прямо. Вот. Давно уже хотел снять такой видеоролик. Выпало много снега. Вот так у нас все теперь красиво стало. Конечно, холодно все равно. Хоть и по чаю попил, там согрелся, но все равно немножко прохладненько. Смотрите, ребята, шел и обнаружил следы, чьи-то следы. Не знаю, чьи-то следы. Напишите в комментариях, если вы знаете. Вот они идут. И вперед пошли туда следы эти. Сейчас, короче, мы пойдем по следам. Интересно, кто там, что там, будет очень интересно. Может быть, это просто обычная собака или волк. Я не знаю, поэтому пишите в комментариях, будет очень интересно. Смотрите, ребята, шел я по этой дороге, вышел вот на такую полянку. Сами можете увидеть, очень красиво здесь. Поэтому сейчас я пойду дальше снимать, и вы все сами увидите. Смотрите, ребята, что я нашел. Поваленную ель. Кто-то вырубил елку, а за это могут дать сильный штраф. Поэтому никогда этим не занимайтесь. Вот так вот срубают ели и оставляют их здесь. Поэтому никогда так не делайте и берегите природу. Холодно вообще. Вот. Хоть я костер делали там. Вот, чай пили, но все равно что-то очень холодно сейчас. Минус 2 градуса показывает. Поэтому сейчас, наверное, пойдем уже домой. Ну, этот видеоролик подходит к концу. Кому понравилось видео, ставьте лайки, пишите в комментариях и подписывайтесь на мой канал. Всем пока.